Володимир Кличко – это олимпийский чемпион, многократный победитель разных баталий в профессиональном боксе. Когда вы ставите очередную цель, что сначала появляется? Сила, чтобы эта мечта произошла, или действительно сначала желание? Очень важно мечтать. Если не мечтаешь, то, конечно, ты себе не ставишь окончательную цель. И все начинается с мечты. Представление чего-то чего человеку хочется достичь и что-то сделать. Сейчас уже независимая Украина. Если дети военнослужащих, они могут проезжать только по территории Украины. В вашей семье, счастливо, была большая география переездов. Сколько вы школ поменяли и что было для вас наиболее тогда? Драмы или трагедии в перемене школ или уезжать с одного города одной страны в другую никогда не было. Может быть, для родителей это было не так просто, как для меня в моем юном возрасте тогда. Может быть, единственное, что было несколько странно или не так просто, ты приобретаешь уже друзей и вдруг тебе нужно с ними прощаться. Это было наверняка самое болезненное. В 96-м году вы официально, скажем, перешли у профессионалы. Помните, это цей период, когда олимпийские перемоги позаду, вы уже делаете крок вперед профессионального бокса? В 20-летнем возрасте мне было 20 в 96 году. Конечно же, большая разница между любительским спортом и спортом профессиональным. Количество раундов, экипировка, подготовка и вообще самоотношение к спортсмену. Это было интересно, но сложно это не было. В вашей биографии написано, что с братом Виталием отмолвались менять свои имена на немецкий лад. Чи это и правда, и чему отмолвались тогда? Во-первых, у нас другие буквы. Например, V английская, а в немецком языке это как F. То есть, получается, да, Владимир вроде бы как сви нужно писать по-английски, но по-немецки это будет Фларимир вместо Владимир изначально так было связано с а, просто с, с, конфликтом языковым букв произношений. Теперь про описание уже одно на протяжении многих лет. Но по-украински или по-русски оно без изменений осталось. Вы знаете несколько иноземных мов. Чьи у вас такие мини-рецепт выучения иноземной мовы? Рецептов очень много. Главное – желание. Я знаю людей, которые прожили 20 лет, например, скажем так, в Германии. Но на протяжении 20 лет не, не знает Вообще ни одно предложение, но, как я уже сказал, самое главное – это мотивация, самое главное – это желание. Тогда возможности будут. Но это общение, не стесняться общения. Даже если иногда говоришь с ошибками или знаешь, что говоришь с ошибками, и с акцентом, и всем остальным, не стесняться. Практика – это самое, самое, самое лучшее, что может быть. Ви народилися в сім'ї військовослужбовці. Це, звичайно, тато вас навчив дисципліні, дотримання якихось правил. Але кожна людина може бути ідеальною, коли у вас щось не виходить, так як, наприклад, вас чили, чи так, як ви думаєте, треба поступати, але якось не виходить. В неудачі є щось позитивне, Неудача приводить в чувства. Ти просипаєшся в один момент, і ти розумієш, що те, що у тебе не вийшло, в цьому є якась закономірність, значить, потрібно знайти помилку. первый, даже небольшой успех, мотивирует тебя повторить его. Даже если у меня было желание или возможность изменить прошлое, я бы не хотел этого сделать. Неудача, неудача, она закаляет. И без неудач, я не знаю таких людей, которые без неудач вообще были. Такого не существует. Поэтому жизнь интересна. Какие век, уважает для человека, на наибольшим виком для реализации? В истории человечества были гении молодые и постарше. Каждый себя проявляет ли свой талант по-разному. Поэтому фонд «Братьев Кличко как раз заботится о том, чтобы дать возможность через преподавателей, через образовательные лагеря летние они или это даже в США находится. Очень важно те проекты, которые мы делаем с фондом, дать возможность таланту развиваться таланту, который есть у каждого из нас, о котором они скрыты эти таланты, мы о них не знаем, но их проявить можно только лишь когда ты чем ты занимаешься? найближчий ваш би будет, возможно, в зимку, або весной наступного урока. Что сейчас ваш час занимает наибольше? Смена деятельности это мой отдых. Спортивная деятельность сейчас пока закончилась до следующего раза. Началась дружелюбность и был открыт а, еще один а, или многие спортивные залы, поскольку это США. Есть уже на что посмотреть какие изменения а, благодаря а, средству фонда и идеи фонда. Также продолжение будет Гала вечер традиционно уже, 3 5 декабря. Мы соберемся все с друзьями, посмотрим рок и мюзикл и очень многое другое. Конечно же, что оставит свой финансовый след основная цель наша, несмотря на все, чтобы фонд существовал, работал, даже без братьев кличков Ну, это в далеком будущем. Чему вы смогли достигнуть этого успеха, какие у вас есть на сегодня? Это, наверняка, производная, производная деятельности, которой Виталий занимается, я занимаюсь. Виталий дополнительно занимается политикой. Я еще пока в спорте. Как таковой цели быть известным Ніколи не було ні у Віталія, ні у мене. Ніколи над этим не задумався, щоб хтось uh, ассоциировал Україну з Кличко. Я даже об этом не думав, ніколи Делаешь свою роботу, а все уже, как бы вже как реалізація незадуманого, може бути. Були у вас такі моменти, коли хтось ваш, або знайомий, або дійсно друзі колись були друзі, які користувались uh, тим, що вони з вами знайомі. Чи були такі моменти, як ви до цього ставитись? Um, такого не пам'ятаю. Вы знаете, круг друзей у меня настолько приземленный, скажем так, или спокойны относится спокойно, поскольку мы знаем друг друга уже очень давно. И в, в, в кругу друзей я Вова, не чемпион мира. Друзья, которые есть, они, они верные друзья. Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Как раз с друзьями только лишь могу сказать, мне повезло. Все таки Володимир Кличко має всі перемоги, які тільки можливо у вашей ваговій категорії. Були такі моменти, що ви думаєте, що у мене ж все є? Чи завжди у вас є ще жага до цього спорту? У мене не все есть. Я еще не все добился. А, мое эго настолько большое <laughs> и мои желания, что я наоборот, то восприятие со стороны – это одно восприятие, но я, например, себя не вижу, что я чего-то такого нереального добился или у меня есть все что мне нужно я имею в виду не в материальном плане еще до сих пор остаюсь молод и у меня до сих пор есть огромные амбиции здоровые амбиции я у меня еще много целей и еще очень много нужно сделать поэтому такого удовлетворенного состояния что ну вот ну, я все же добился чего можно, мотивации, у меня уже никакой нет, что-либо делать. Это неправда, это не так. Я буду гнаться за успехом. И, конечно же, буду ставить цели, которые я поставил раньше и до сих пор. Ставлю новые цели и к ним идти. Я знаю, что не всегда будет все удачно. Все человеки мреют статус успешным, богатым. А чему не всем это на вашу думку? Этим жизнь интересна. Есть конкуренция, она присутствует везде, без исключений, поскольку мы живем в обществе. И каждый хочет быть лучшим. Всегда в спорте есть, как в футболе, одна команда проигравшая, будет другая выигравшая. В ринге боксерском то же самое. И это переносится на жизнь. Есть какие-то перспективы, например, семейные, но только лишь два человека находят друг друга. И также хорошо, что у нас есть лимитированное время на все наши подвиги, на все наши цели. Есть биологический процесс мы тоже не вечны. Поэтому это как раз помогает нам двигаться вперед. И, конечно же, понимая, что переходить дорогу на красный свет при очень интенсивном движении чревато последствиями. Поэтому мы стоим и ждем зеленый.